하나님의 놀라운 승리의 역사가 나타날 줄 믿습니다. Всякий раз, когда мы веруем, молимся, я верю, что мы испытываем в себе действие Божьей победы. 오늘 말씀은 로마서 6장 1절로 14절의 말씀입니다. И сегодня послание к римлянам 6 глава, стих с 1 по 14. 로마서 6장 1절로 14절의 말씀. Послание к римлянам апостола Павла, 6 глава, стих с 1 по 14. 우리 말씀을 천천히 함께 И мы 읽겠습니다. прочитаем Слово Божье все вместе, не спеша. Что же скажем? Оставаться ли нам в грехе, чтобы умножилась благодать? Никак. Мы умерли для греха. Как же нам жить в нем? Неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа Иисуса, в смерть Его крестились? Итак, мы погребли с Ним крещением в смерть, дабы как Христос воскрес из мертвых, славу Отца, так и нам ходить в обновленной жизни. Ибо если мы соединены с Ним подобием смерти Его, то должны быть соединены и подобием воскресения. Зная то, что ветхий наш человек распят с Ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху, ибо умерший освободился от греха. Если же мы умерли со Христом, то веруем, что и жить будем с Ним. Зная, что Христос, воскреснув из мертвых, уже не умирает, смерть уже не имеет над ним власти. Ибо что он умер, то умер однажды для греха, а что живет, то живет для Бога. Так и вы почитайте себя мертвыми для греха, живыми же для Бога во Христе Иисусе, Господе нашим. Итак, да не царствует грех в смертном вашем теле, чтобы вам повиноваться Ему в похотях Его. Не предавайте членов ваших греху в орудие неправды, но представьте себя Богу, как оживших из мертвых, и члены ваши Богу в орудие праведности. Грех не должен над вами господствовать, ибо вы не под законом, но под благодатью. Аминь. 여러분 성경책 가지고 다니십니까? Вы носите с собой Библию, братья и сестры. 여기 오면 이렇게 슬라이드가 보이니까 Обычно тут есть на слайдах. 성경책을 잘 안 갖고 다니더라고요. Я так понял, что многие Библии потом с собой не приносят. 이렇게 항상 가지고 다니면 좋습니다. Если будете всегда при себе носить Библию, будет очень 내가 이 хорошо. 말씀과 함께 예배를 드리러 가는구나. Я иду на богослужение вместе со Словом Божьим. 요즘에 또 스마트폰에 이렇게 비블리아가 다 들어가 있죠. И также сейчас в смартфонах Библия. 네, 여러분들 이렇게 잘 보시고 함께 읽으시길 바랍니다. Я желаю, что могли следить и внимательно читать все вместе Слово Божье. 이렇게 슬라이드가 잘 안 될 때도 있습니다. Бывает, что слайд у нас иногда не показывает. 자, 오늘 말씀 로마서 6장 1절로 14절 가지고 Сегодня Римлянам 6 глава, стихи с 1 по 14. 이 승리하는 은혜라는 제목으로 함께 나누겠습니다. Я поделюсь благодатью на тему «Благодать победы». 저와 여러분들은 하나님의 아들 예수 그리스도를 구원자로 받아들였습니다. Мы с вами приняли в себя Сына Божьего Иисуса Христа как своего личного Господа Спасителя. 예수를 믿음으로 우리가 하나님의 자녀가 되었습니다. Благодаря вере в Иисуса мы стали Божьими детьми. 어찌 보면 이것이 가장 큰 은혜라고 할 수 있습니다. Это можно назвать величайшей благодатью. 이 예수라고 하는 것은 구원자라고 하는 뜻입니다. Иисус означает Спаситель. 우리 아까 찬양에 예수와 우리 이렇게 찬양을 드렸죠. Вы же пели до этого Иешуа. 근데 그것은 구원자라고 하는 Это 의미입니다. означает Спаситель. 히브리어 구원자. Еврейское слово. 구원자를 찬양하는 것입니다. Когда мы восхваляем Спасителя, 그 예수를 우리가 믿음으로 말미암아 благодаря нашей вере в этого Иисуса, 우리가 하나님의 자녀가 되는 이 권세를 누리게 되었다는 것입니다. мы имеем власть детей Божьих, которым мы наслаждаемся. 그리고 이제 그 예수 구원자가 우리 안에 들어와 살고 계신다는 И 거죠. теперь Спаситель вошел к нам вовнутрь и живет внутри нас. 예수님이 우리와 함께 살고 계실까? Иисус живет вместе с нами. 그것은 예수님이 우리와 함께 사시면서 Он живет внутри нас. 그 구원자 그리스도 안에 있는 놀라운 승리와 은혜를 우리에게 주신다는 의미라는 것입니다. И та благодать победы, которая есть в нем, уже дается нам с 그래서 вами. 예수를 믿는 저와 여러분들에게 Поэтому мы с вами, верящие в Иисуса, 그리스도의 승리가 있는 줄 믿습니다. я верю, что в нас есть победа Христа. 아멘. 아멘. 오늘 말씀을 통하여 승리의 은혜가 과연 어떻게 우리에게 나타나게 되었는가? Как же у нас вообще проявляется благодать победы? 첫 번째로 Во-первых, 우리 그리스도인들의 존재에 대해서 우리는 살펴볼 필요가 있습니다. нужно рассмотреть с вами вообще, что мы за существа, то есть люди, которые называют себя христианами. 예수님을 구원자로 믿는다는 의미가 무엇인가? Что означает верить во Христа как Господа Спасителя? 로마서 6장은 Послание к Римлянам 6 глава. 은혜로 구원받은 성도가
어떠한 존재, 모습인가라는 것을 우리에게 잘 이야기해 줍니다. Хорошо поясняет, нет, какой образ вообще имеют христиане, то есть люди, которые получили спасение по благодати. 바로 한마디로 요약하면 Если говорить коротко одним словом, 그리스도인은 예수님과 하나가 된 자라는 것입니다. христиане — это люди, которые стали с Иисусом едиными. 예수님과 우리가 하나가 되었다. Мы стали едиными с Иисусом. 오늘 6장 1절로부터 8절의 말씀 보면요. Сегодня с 1 по 8 стихи, 어떠한 단어가 계속 반복적으로 이야기되고 있습니다. какие слова там повторяются? 3절에 보면 Стих 3. 그리스도 예수와 합하여 Соединились со Христом, сказано. 침례를 받았다는 거죠. Крестились вместе с Ним. 그리스도 예수와 합해 하나가 되었다. Мы стали едиными с Иисусом Христом, соединившись. 그리고 그의 죽으심과 합하여 하나가 되었다. Смерть Его крестились, то есть также соединились. 4절에도 보면 4. 그의 죽으심과 합하여 Погреблись с Ним крещением в смерть. 또 그와 함께 장사되었고 죽었고 Вместе с Ним погребены. 또 우리를 죽은 자 가운데서 새 생명 가운데서 행하게 하셨다라는 것입니다. Так и нам ходить в обновленной жизни. 그리고 5절에도 В 5. 그의 죽으심과 같은 모습으로 연합한 자가 되었다. Мы соединены с Ним подобием смерти Его. 그래서 3절에서 8절에서 말씀 보면 То есть 3 по 8. 그리스도와 합하여 Со Христом. 함께 Вместе. 하나가 된 자. Соединились. 그래서 우리는 그리스도와 하나가 된 사람을 알 수 있다는 것입니다. Поэтому можно понимать, что мы люди, которые стали с Иисусом едиными. 여러분, 그리스도 하나가 됐다는 것은 То, что мы стали едиными со Христом, 놀라운 축복입니다. для нас это удивительное благословение. 왜냐하면 Почему? 그리스도가 우리 안에서 그분의 승리를 행하시기 때문인 것입니다. Потому что внутри нас Христос совершает свою победу. 그래서 우리의 믿음은요, Поэтому наша вера 그것을 계속적으로 이렇게 고백하는 것입니다. — это постоянно исповедовать. 나는 주님과 하나입니다. То есть я един с Господом. 주님이 내 안에 살고 Во 계십니다. мне живет Господь. 그러므로 주님의 승리가 내 안에 있습니다. Поэтому внутри меня есть победа Господа. 우리가 이러한 은혜 가운데 계속 충만하게 거하면 Если мы пребываем в такой полноте благодати постоянно, 우리의 인생 가운데 많은 문제 어려움들이 찾아올 줄라도 то какие бы ни были проблемы или скорбь, которые надвигаются на нас в большом количестве, 내 안에 예수의 승리가 있다. поскольку во мне есть победа Иисуса, 주님은 나와 하나가 되신다. Господь стал со мной одно целое. 그 믿음을 가지고 우리는 승리하는 은혜를 체험하게 된다는 Мы 거예요. можем такой верой испытать себе благодать победы. 예수님과 함께 하나가 됐다는 의미는 То, что мы стали едиными с Иисусом, 그분의 죽으심과 함께 죽음을 맛보았다는 것입니다. означает, что вместе с Ним мы с Ним вкусили также смерть Его. 예수님이 이 땅 가운데 오셔서 Когда Иисус пришел на эту землю, 우리의 모든 죄로부터 우리를 해방시키기 위해서 чтобы нас освободить от всех наших грехов, 또 우리의 모든 저주와 절망으로부터 우리를 해방시키시기 위해서 чтобы дать нам освобождение от всякого проклятия и отчаяния. 십자가에서 죽으셨습니다. Иисус умер на кресте. 그 죽으심과 우리의 체험은 같아져야 된다는 것입니다. И поэтому должно быть единство между Его крестной смертью и нашей смертью. 예수님이 십자가를 지신 것과 같이 Иисус взял на себя крест. 우리들도 십자가의 죽음을 경험해야 된다는 의미라는 И 것입니다. также необходимо нам испытать такую же крестную смерть. 복음서에 보면 누구든지 나를 따라오려면 Евангелие Господь говорит, кто хочет идти за мною, 자기의 십자가를 지라라고 이야기하고 있습니다. возьми крест свой. 예수님이 십자가를 지었고 Иисус взял крест. 우리도 그것을 따라가며 십자가를 져야 된다는 것입니다. Поэтому необходимо, идя за Ним, нам также брать свой крест на себя. 예수님이 지신 십자가의 그 길은 Крестный путь, которым пошел Господь. 어떻게 보면 복음 하나님의 나라를 위해서 복음을 위해서 고난받는 그러한 과정이었습니다. Это процесс страдания ради Евангелия Божьего, ради Царства Божьего. 예수님도 이 땅 가운데 오셔서 사역을 하실 때 Иисус жил на этой земле, Он служил. 사람들은 예수님을 바알세불 혹 귀신의 왕이다라고 이렇게 이야기한 적도 있었어요. Люди называли Иисуса Вельзевулом, то есть князем бесовским. 많은 모욕과 Над ним часто 많은 부끄러움을 измывались. 당하셨다는 것입니다. Его часто позорили. 하나님의 아들이신 분이 Он Сын Божий, 십자가를 지었다는 것은 но Он взял крест. 그것은 바로 부끄러움을 상대 부끄러움. Это означает, что Он понес этот позор. 십자가는 가장 악한 죄를 지은 사람에게 주는 형벌이었습니다. Крест наказания, которое было вообще адресовано тем, кто совершил самое жестокое преступление. 사실 예수님에게는 죄가 없었죠. На самом деле в Иисусе не было греха. 그러나 그 모든 것들을 짊어지고 십자가를 지셨다는 것입니다. Но Он все понес на себе, Он взял на себя свой крест. 부끄러움도 감당하셨고 Понес на себе этот позор. 왜? 우리의 모든 죄와 저주와 절망을 대신 짊어지기 위해 Для того, чтобы понести вместо нас наши грехи, проклятия, 그 отчаяния. 십자가 길을 가셨다는 것입니다. Он пошел этим крестным путем. 그럼 오늘 우리 그리스도인들도 Поэтому сегодня мы христиане. 우리가 예수를 믿으면서
веря в Иисуса Христа, 여러 가지 어려움을 당하고 испытывая разные трудности, 복음 때문에 핍박당하기도 하고 будучи гонимы за 또 Евангелие, 교회 다닌다고 해서 사람들한테 핍박당하기도 하고 гонимы людьми за то, что мы ходим в церковь, 여러 가지 어려운 상황이 있을 수 있지만 испытывая разные проблемы, 그러나 그리스도와 함께 그 길을 가라는 것입니다. должны идти со Христом этим нелегким путем. 아멘. Аминь. 또 하나의 의미는 Еще одно, 내가 그리스도처럼 살기 위해서 чтобы я жил как Христос. 모든 죄와 악한 것들을 다 버리고 Мне нужно отвергать всякое греховное, всякое злое дело, 육신의 욕심과 세상의 모든 욕심들을 다 버리고 отвергать все плотское, все мирское 하나님의 나라의 가치를 따라 살아간다는 의미라는 것입니다. и жить ценностями Царства Божьего. 그것을 주님은 간단하게 우리에게 말씀하셨죠. И об этом Господь говорит нам 너희가 коротко. 세상의 소금과 빛처럼 살아가라. Живите как соль, как свет для этого мира. 우리 그리스도인들이 가는 곳마다 То есть, куда бы ни пошли мы, христиане, 빛의 역사가 나타나야 돼. там должно совершаться действие света, 어두움이 떠나가고 чтобы тьма отступала, 그곳에 하나님의 나라가 나타나는 것입니다. чтобы там проявилось Царство Божье. 우리가 가는 곳마다 Куда бы ни пошли мы с 모든 вами, 거짓과 불의와 탐욕적인 것들 다 떠나가고 чтобы все ложное, неправедное, все прелюбодейное уходило с того места. 우리가 가는 곳마다 의로움과 하나님의 그러한 빛의 역사들이 나타나야 된다는 거예요. Чтобы там совершалось действие праведности Божьей, действие Божьего 그것이 света. 그리스도의 십자가를 함께 지고 가는 사람들의 삶이라는 것입니다. И это образ жизни людей, которые несут со Христом свой крест на самих себе. 그래서 그리스도 안에 있는 모든 능력들이 우리의 삶 가운데 나타난다는 것입니다. И так проявляется вся сила, которая есть во Христе через нас с вами. 예수님이 죄인들을 용서하시고 사랑하시고 품으신 것처럼 Как Иисус простил грешников, принимал их, возлюбил их, 우리도 그러한 삶을 살아가라는 것입니다. также необходимо нам жить такой жизнью. 죄인을 품고 Принимать грешников, 사랑으로 용서하고 прощать любовью, 함께 그들에게 이웃이 되어주고 стать для них ближними, 그 사랑을 그들에게 전해주라는 것입니다. чтобы им передавать такую любовь. 그리스도의 능력을 우리에게 주셨다는 것은 И то, что Он дал нам силу Христа, 그리스도처럼 살아가라는 것입니다. означает, что мы должны жить отныне, как жил 여러분, Христос. 예수님에게는 무엇이 있습니까? А что есть в Иисусе? 구원자. Спаситель. 그분에게는 구원이 У 있습니다. Него есть спасение. 그분에게는 치료가 있습니다. В Нем есть исцеление. 그분에게 능력이 У 있습니다. Него есть сила. 그분에게 생명이 У 있습니다. Него есть жизнь. 그렇다면 우리에게도 Если так, у нас тоже. 그런 구원의 능력이 있고 У нас тоже есть сила спасения. 우리가 여러 가지 이 땅을 살아가면서 Живем мы на этой земле. 힘들고 어려운 상황을 닥칠 때마다 Испытываем трудности и проблемы. 우리가 주 예수를 부르게 되면 Но когда мы призываем при этом Господа Иисуса, 우리의 모든 상황으로부터 우리를 구원시키는 그런 능력이 나타나게 된다. тогда справляется сила, которая спасает нас от любой ситуации. 여러분의 가정 가운데 어려움이 있다면 Если у вас есть в семье 주 трудности, 예수의 이름으로 기도할 때 тогда молитесь во имя Господа Иисуса. 하나님은 거기서 구원하는 능력을 주신다는 거예요. Тогда Господь даст нам там силу спасения. 우리에게 그러한 능력을 주셨다는 거예요. Он дал нам такую силу. 우리가 병들고 아프고 힘들 때에도 Когда мы болеем, когда нам трудно, когда нам тяжело, 우리가 주 예수의 이름을 부르며 기도하면 если мы молимся при этом, призывая имя Господа Иисуса, 그분에게 있는 치료의 능력이 우리 가운데 임하게 된다는 거예요. тогда на нас ходит сила исцеления, которая есть в Нем. 여러분 오늘 4절로 5절 말씀 보시면 4, 5 сегодня. 이렇게 설명하고 있습니다. Здесь даются такие пояснения. 4절로 5절 한번 다시 Мы 읽겠습니다. прочитаем 4, 5. 그러므로 Итак, мы 우리가 погребли 그의 с Ним 죽으심과 крещением 합하여 смерть, 침례를 дабы как 받음으로 Христос 그와 воскрес 함께 из мертвых славы Отца, 장사되었나니 так и 아버지의 нам 영광으로 ходить в обновленной жизни. 말미암아 Ибо если мы 죽은 자가 соединены с Ним 살리신 것 подобием 같이 смерти Его, 생명 가운데 то 생하게 должны 하려 быть соединены и подобием 우리가 그의 죽으심과 воскресения. 같은 모양으로 Аминь. 연합한 자가 되었으면 부활과 같은 모양으로 연합한 자가 되리라. 자, 여기서 무엇을 이야기하고 있냐면 О чем здесь говорится? 우리가 그리스도의 죽음과 함께 하나가 돼서 Мы стали едиными со Христом в Его смерти. 그분의 죽으심과 같이 함께 그 죽게 되면 Если мы умираем вместе с Ним в Его смерти, 우리에게 진정한 부활의 역사가 나타난다는 것입니다. тогда у нас совершается действие истинного воскресения. 부활은 죽음을 이긴 승리를 나타냅니다. Воскресение означает победу, которая побеждает смерть. 많은 사람들이 예수를 믿고 교회를 다니면서 Многие верят в Иисуса Христа, ходят в церковь, 대부분 이렇게 마음 가운데 절망할 때가 참 많이 있어요. но очень часто в сердце многие люди испытывают отчаяние. 왜 여전히 나는 고난 가운데 승리하지 못할까? То есть почему я по-прежнему страдаю, почему я до сих пор не победитель? 나는 왜 문제 가운데 여전히 머물러 있을까? Почему по-прежнему я стою в этой проблеме? 분명 우리 안에 승리가 있다라고 이야기하는. Определенно сказано, что внутри нас уже есть победа. 그럼 우리는 한 번쯤 이렇게 돌이켜 봐야 됩니다. Нужно поэтому хотя бы раз оглянуться на самого себя. 내가 아직 죽어지지 않았다면 Если я до сих пор еще не умер, 그것 때문에 승리가 없을 수도 있다는 거. тогда, возможно, из-за этого до сих пор нет и победы.
내가 죽어진다는 의미는 무엇인가? Тогда что означает, что я должен умереть? 그것은 우리가 죄와 세상과 마귀에 대하여 죽었다는 것을 선포하는 것입니다. Это продолжение о том, что я мертв отныне для греха, для мира, для дьявола. 나의 옛사람은 죽었고 Мой ветхий человек умер. 나는 그리스도와 함께 살았다는 것을 선포하는 것입니다. Отныне я живу со Христом. Нужно это провозглашать. 대부분 우리는 이 땅을 살아가면서 Но чаще всего мы с вами, живя на этой земле, 여전히 연약한 죄의 모습에 빠져 있고 по-прежнему находимся в таком греховном, слабом образе. 세상의 근심과 염려 가운데 살아갈 때가 참 많이 있습니다. Живу посреди мирских переживаний и забот очень часто. 저는 여전히 내가 살아서 움직이기 때문인 것입니다. Почему? Потому что я по-прежнему живой, по-прежнему я что-то 내가 делаю. 주님께 맡기지 아니하고 Я не доверился до сих пор Господу. 내가 여전히 모든 것을 해결해 보려고 하고 И по-прежнему я пытаюсь сам что-то решить. 내가 뭔가 노력하려고 할 때 Я пытаюсь сам что-то сделать. 우리는 더 많은 실패를 경험하게 됩니다. Поэтому мы испытываем гораздо больше провал и поражения. 그래서 우리의 하나님 안에서 우리가 우리의 삶을 이렇게 돌이켜 봐야 됩니다. Нужно поэтому в Боге оглянуться на свою жизнь. 나는 과연 죽은 주님과 함께 죽음을 경험했는가? Испытал ли по-настоящему свою смерть вместе с Господом? 우리는 그 부분 때문에 실패할 때가 많이 있다는 것입니다. И мы с вами сейчас терпим поражение вот именно из-за этого вопроса. 오늘 4절 말씀, 5절 말씀 보면 Сегодня 4, 5. 너희는 그리스도와 함께 십자가에서 죽었다는 것입니다. Здесь сказано, что со Христом вы умерли на кресте, 너희는 새 생명 가운데 행하게 된다는 것입니다. чтобы вам ходить в обновленной жизни. 이제 나의 삶 가운데 내가 주인이 아니라 И теперь отныне в моей жизни хозяин не я. 그리스도가 주인된 삶을 살아야 된다는 것입니다. Необходимо же так, чтобы теперь Христос стал хозяином моей жизни. 주님과 함께 사는 존재, Существа, которые живут вместе с Иисусом, 주님의 새 생명을 따라 살아가는 존재, те, которые ходят в обновленной жизни Господа, 그것이 바로 우리의 모습이라는 것입니다. это наш с вами образ. 바로 우리는 그것을 깨달아야 됩니다. И нам нужно именно это и 내가 понять. 그리스도와 함께 십자가에서 죽었고 Со Христом я умер на кресте. 내가 그리스도와 함께 부활을 경험한 사람이다. Со Христом я испытал воскресение. 그 믿음이 우리 가운데 항상 있을 때 Если у нас пребывает постоянно вот такая вера, 거기서 우리는 부활의 승리를 경험하게 된다는 거예요. тогда мы там и испытаем победу воскресения. 그러면 구체적으로 부활의 승리는 무엇일까? Тогда что вообще означает конкретно победа воскресения? 부활을 체험했다는 것은 어떠한 의미인가? Что означает, что я в себе испытал воскресение? 여러분 이 로마서의 말씀에 이렇게 보면 Если мы читаем послание к римлянам, 6장, 7장, 8장에 보면 там есть 6, 7, 8 главы, 그리스도와 함께 죽고 나서 в которых сказано, что после смерти со Христом 우리 안에 예수의 생명의 역사가 나타난다는 것을 이야기합니다. внутри нас совершается действие жизни Иисуса Христа. 그리고 그 생명의 역사는 И вот это действие жизни, 바로 우리 부활하신 그리스도의 성령으로 말미암아 благодаря Святому Духу, то есть воскресшему Иисусу Христу, 우리 안에 움직이는 것입니다. внутри нас двигается. 그러니까 우리가 부활을 경험했다는 것은 И то, что мы испытали воскресение, 구체적으로 우리 안에 성령의 거하심을 깨닫게 되었다는 것. означает, что мы понимаем конкретно, что в нас пребывает Дух Святой. 그러므로 죽음을 경험한 사람들은 Поэтому люди, которые испытали смерть, 이제 내가 사는 것이 아니라 они говорят, отныне живу не я, 내 안에 계신 그리스도, но Христос, который внутри меня. 그분의 말씀과 성령의 능력을 따라 산다라고 하는 그런 의미가 있습니다. Я живу, следуя за Его Словом и за Его Духом Святым. 우리 안에 진정한 승리를 경험하려면 Чтобы испытать в себе по-настоящему победу, 우리 함께 거하고 계시는 성령에 대한 인식이 있어야 됩니다. нужно осознавать Святого Духа, пребывающего внутри нас вместе с 그리고 нами. 늘 성령을 따라 사는 삶을 훈련해야 됩니다. Нужно воспитывать себя, чтобы всегда поступать по Духу Святому. 예수님께서 십자가에 죽으신 다음에 После крестной смерти Иисуса, 요한복음 16장 7절에 보면 вот Иоанна 6 глава, стихи 7-8. 예수님께서 십자가에서 십자가의 그 사건을 경험하시기 전에 Прежде чем испытать крестное событие, 한 가지 약속의 말씀을 주셨습니다. Иисус дал одно слово обетования. 요한복음 16장 7절의 말씀 Вот Иоанна 16 глава, стихи 7-8. 읽겠습니다. Мы прочитаем. 내가 Но я 너희에게 истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел. Ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам. А если пойду, то пошлю его к вам. И он, придя, обличит мир о грехе и о правде и о суде. Аминь. 누가복음 24장 49절의 말씀. И также от Луки 24 глава, 49 стих. 누가복음 24장 49절. От Луки 24 глава, 49 стих. 같이 읽겠습니다. Прочитаем. «И я пошлю обетование Отца моего на вас. Вы же оставайтесь в городе Иерусалиме, доколе не облечетесь силою свыше». Аминь. 성령에 대한 약속을 주셨고 Это обетование о Духе Святом. 너희가 성령을 기다리라라고 이렇게 말씀하셨어요. И он говорит, ожидайте Святого Духа. 사도행전에 보면 Если мы читаем Деяния апостолов, 오순절날 성령께서 그들 가운데 임하시게 되죠. на них сошел Святой Дух в день Пятидесятницы. 부활하신 그리스도가 Воскресший Христос 성령의 능력으로 우리 함께 오셔서 пришел к нам Духом Святым, 우리에게
함께하고 함께 하시면서 И Он пребывает вместе с нами. 우리를 통하여 그리스도의 일들을 나타나게 하신다는 것입니다. И делает так, чтобы через нас совершались дела Христа. 이것은 실제적인 능력이라는 것, 실제적인 Это 능력. все реальная 그건 сила. 그냥 우리가 머릿속으로 이해하는 것이 아니라 Не то, что мы понимаем просто своей головой, 지금 우리의 영 안에 함께 살고 계시면서 но Он живет сейчас реально с нами в нашем духе. 성령께서 우리 가운데 함께 하셔서 Дух Святой пребывает вместе с нами. 우리의 삶을 이끌어가기를 원하신다는 И 거죠. Он желает повести нашу жизнь. 성령께서 어떠한 능력으로 우리 가운데 일하시는가? Какой силой среди нас действует Дух Святой? 그 결론적인 말씀이 뭐냐면 Если мы скажем в заключение, 누가복음 6장 14절의 말씀. от Луки 6 глава стих 14, 누가복음 6장 14절의 말씀 보면 от Луки 6 глава стих 14, 이렇게 말씀합니다. здесь сказаны такие слова. 죄가 너희를 주장하지 못하게 하려니 이는 너희가 법 아래 있지 아니하고 은혜 아래에 있다. Это Римлянам 6 глава стих 14. Грех не должен над вами господствовать, ибо вы не под законом, но под благодатью. 14절 Аминь. 말씀. 다시 한번 읽겠습니다. Давайте прочитаем Римлянам 6:14. 죄가 Грех не 너희를 должен над вами 주장하지 господствовать, 못하니 ибо вы не под 법아래 законом, но 은혜 под 아래. благодатью. Аминь. 성령께서 우리 가운데 함께 하셔서 С нами пребывает Дух Святой. 우리를 은혜 아래 있게 하신다. 은혜 И 아래. Он делает так, что мы пребывали под благодатью. 다른 말로 표현하면 Иными словами, 승리 가운데 살게 하신다는 승리. чтобы мы с вами жили посреди победы. 네. 여러분 이것은 우리에게 놀라운 능력으로 함께 하신다는 것입니다. Это означает, что Он пребывает с нами своей удивительной силой, 저와 여러분들이 이 땅 가운데 승리하는 삶을 살려면 чтобы нам быть побеждающими, живя на этой земле. 항상 우리 영 안에 계신 그리스도를 바라보면서 Необходимо всегда взирать на Христа, пребывающего в нашем духе. 지금 나와 함께 거하고 계시는 성령을 바라봐야 돼요. 성령. Взирать на Святого Духа, который сейчас пребывает вместе со 그리고 우리의 мной. 기도는 이렇게 해야 됩니다. И нужно молиться такими словами. 성령이 나의 삶 가운데 함께 하시면 믿습니다. Дух Святой, я верю, что Ты пребываешь со мной в моей жизни. 성령이여 이 모든 삶의 상황 가운데서 우리를 구원하여 주시고 О, Дух Святой, спаси нас от всякой ситуации. 우리에게 승리를 주시옵소서. Дай нам победу. 그리스도 안에 있는 승리를 내가 누리기 원합니다. Я желаю победы, которая есть во Христе, наслаждаться. 마음에 평강과 기쁨이 넘치게 될 것입니다. И тогда сердце переполняется радостью и 그리고 миром. 어떤 상황이 있을지라도 Какой бы мы ни оказались тогда ситуации, 그리스도와 성령을 바라보는 것입니다. мы должны взирать на Христа и на Святого Духа. 그것이 바로 십자가에서 죽고 부활함을 경험한 우리들의 믿음이 되어야 된다는 거예요. Это должно быть наша вера, вера тех людей, которые испытали свою крестную смерть и воскресение со Христом. 여러분 이 땅을 살아가면서 우리 실패케 하는 것이 있습니다. 실패하게 하는 Мы сами терпим поражение на этой земле по некоторым причинам. 그것은 죄와 이 세상의 욕심들이 Из-за греха и также из-за мирской корости. 사단이 그것을 끊임없이 우리의 삶 가운데 다가오게 합니다. Сатана непрерывно приближается к нашей с вами жизни. 우리 육체로 우리 자신 우리 자아와 우리 육체로는요 И наша плоть, наше с вами «я» 그 죄를 이길 만한 능력이 없습니다. не способна этот грех победить. 이 사단, 이 죄도 강력한 능력을 가지고 있습니다. Грех также имеет огромную силу. 사람들로 하여금 죄 가운데 실패하게 만든다는 거예요. Сатана делает так, что мы всегда терпели поражение в этом грехе. 조금 믿음 생활 잘하려고 하면 Мы хотим немножко быть, такие более зрелыми в вере. 죄의식을 가져다 주고 Тогда нас сеет он такое греховное 실패하게 сознание, 만들고 чтобы мы терпели 여러 가지 поражение, 문제를 가져다 주면서 приносит разные 항상 우리 проблемы 믿음을 흔들어 놓죠. и начинает колебать нашу веру. 그러나 우리가 성령께서 함께 하신다면 Но если с нами пребывает Дух Святой, 오늘 14절에 그것을 이야기합니다. когда об этом говорит стих 14, 죄가 너희를 주장하지 못합니다. тогда грех не может над вами 이제 우리의 господствовать. 인생은 죄가 우리를 컨트롤하는 것이 아니라 И отныне грех не контролирует вашу жизнь, 성령께서 우리의 삶을 이끌어 가신다는 но вашу жизнь направляет и ведет Дух Святой. 그러한 믿음의 상태가 되어야 된다는 것입니다. У вас должно быть такое состояние веры. 여전히 죄와 세상 가운데 흔들리는 것이 아니라 Не нужно колебаться далее из-за греха, из-за мира. 늘 내 영 안에 계신 그리스도를 바라보고 그분 앞에 반응하는 것입니다. Но взирая на Христа, который в нашем духе, нужно на Него 그리고 реагировать. 그분의 말씀을 듣는 것입니다. Нужно слышать Его Слово. 그분의 뜻을 알기 위해 말씀을 읽는 것입니다. Чтобы познать Его волю, нужно читать Библию. 주님의 뜻을 알기 위해서 기도하는 것입니다. Чтобы познать волю Господа, надо молиться. 주님, 내가 말씀 가운데 승리할 수 있도록 도와주셔. Помоги им, Господь, быть побеждающим в Твоем Слове. 우리가 늘 그분을 묵상하고 그분을 사랑한다고 고백하는 것입니다. Нужно исповедовать, Господь, я Тебя люблю, я над Тобой постоянно размышляю, о Тебе размышляю. 그러한 삶이 되기를 주님의 이름으로 축복합니다. Я благословляю, Господь, чтобы у нас была с вами вот такая повседневная жизнь. 그것이 은혜 아래 있는 삶이라는 것입니다. Это жизнь, которая находится под благодатью. 아멘. Аминь. 세 번째로는 В-третьих, 우리가 그리스도의 십자가와 부활의 능력을 경험했다면 если мы испытали в себе крестную силу и воскресение Христа, 그리고 성령을 이렇게 따라 살아간다면 если мы понимаем, что в нас есть Дух Святой, 우리의 이제 삶의 모습은 어떠한 모습인가? тогда что должно быть с образом нашей повседневной жизни? 승리하는 삶의 모습. Мы должны быть с вами побеждающими повседневно. 오늘 6장
12절 13절의 말씀 보면 Сегодня 6 глава, стихи 12 и 13. 12절 13절의 말씀 12-13. 같이 읽겠습니다. Давайте прочитаем. 그러므로 Итак, да не царствует грех в смертном вашем 죄가 теле, 너희의 몸을 чтобы вам 지배하지 повиноваться ему 못하게 в 하여 похотях 몸의 его. 욕심에 Не 순종하지 предавайте 말고 членов ваших греху 너희의 в орудие 지체를 неправды, 불의의 무기로 но 저에게 представьте 드리지 себя Богу, 말고 как оживших из 자신을 мертвых, 죽은 자 가운데 и члены 살아나는 ваши 자 Богу в орудие 하나님께 드리고 праведности. 지체를 의의 Аминь. 무기로 하나님께 드려라. 우리가 이 마음, 영 안에서 우리는 어떠한 믿음으로 그것을 구원받는지 알고 있습니다. С какой верой мы с вами получили спасение в своем духе, нам это необходимо знать. 우리 이미 구원받은 성도의 모습을 다 알고 있습니다. Мы все уже знаем образ спасенного верующего. 오늘 예배드리고 있으면 Мы же пришли на 우리 богослужение. 그런 은혜 아래 있습니다. Мы находимся уже под такой благодатью. 문제는 В чем проблема? 우리가 세상에 나가서의 모습이라는 거예요. Проблема в том, что как мы сами живем уже в этом мире. 뭐 교회 안에 모여서 이렇게 죄 짓는 사람 별로 없죠. В церкви собираются люди, там особо же никто не грешит. 우리는 예배드리고 Мы идем на богослужение, 찬양하고 예배하고 기도하면서 восхваляем, поклоняемся, молимся. 교회 안에서는 영적으로 이렇게 승리하는 모습 가운데 있습니다. И в церкви сами такие духовно побеждающие. 문제는 세상에 나가서라는 거죠. Проблема в том, как мы сами живем в этом мире. 거기에 모습을 성경은 이렇게 말씀합니다. Об образе этой жизни Господь говорит нам в Библии такие слова. 너희가 불의, 의롭지 못한 통로가 될 거냐? Стали ли вы каналом неправедности? 아니면 하나님의 의의 통로가 될 거예요. Или вы стали орудием праведности 여기 Божьей? 보면 불의의 무기라고 하는 돼 있고 Здесь сказано орудие праведности. 또 의의 무기, 의의 통로라고 이렇게 되어 있습니다. Здесь также говорится о канале праведности. 우리가 이 땅을 살아가면서 Живя на этой земле, 이 세상을 살아가면서 живя в этом мире, 우리가 과연 죄와 세상과 마귀의 통로가 될 것이냐? станем ли по-настоящему каналом греха, мира, дьявола? 아니면 내 영 안에 계신 그리스도와 성령의 통로가 될 것인가? Или станем каналом Христа и Святого Духа, пребывающего в нашем Духе? 하나님의 통로가 될 것인가? Станем ли каналом Божьим? 하나님의 일을 감당하는 사람들 될 것인가? Будем ли людьми, которые исполняют дело Божье? 아니면 사단에게 속아서 Или 죄의 же, 통로가 될 будучи 것인가? обмануты сатаной, будем совершать греховные дела? 그것은 우리의 선택의 문제인 거죠. Это все вопрос нашего выбора. 대부분 사람들은 교회 안에서의 신앙생활은 잘합니다. Большинство людей в церкви ведут хорошую жизнь веры. 네, 예배드리는 모습도 아름답고 Так прекрасно поклоняются Господу. 뭐 기도도 열심히 하고 Так усердно молятся. 그러면서 우리는 하나님의 은혜를 이렇게 체험합니다. И при этом мы с вами испытываем Божью благодать. 이 모습이 세상에서도 연결돼야 됩니다. Этот образ должен продолжаться уже за дверями церкви, то есть в этом мире. 우리 예배드리는 모습이 Как мы с вами 우리 поклоняемся, 가정에서도 동일해야 됩니다. должен быть таким же и в нашей семье. 아멘. Аминь. 그러면 우리의 주변의 사람들이 그것을 통해서 변화를 받습니다. Тогда через это окружающие нас люди начнут меняться. 그냥 세상에 나가서 똑같이 화내고 욕하고 사람들처럼 이렇게 살아가는 것이 아니라 Не жить в этом мире, как мирские люди, ругаться, гневаться, там, оскорблять кого-то, 우리 안에 계신 그리스도를 따라 사는 것입니다. но поступать по Христу, пребывающему в нашем 그래서 духе. 우리는 세상에 나가서 Нужно нам выйти в мир 하나님의 거룩한 통로가 된다는 거예요. и там стать святым Божьим каналом. 이게 진짜 부활을 경험한 사람들의 모습이라는 거예요. Это образ людей, которые испытали истинное воскресение. 우리의 믿음은 그냥 마음속에서 머무르는 것이 아니라 Наша вера не должна просто оставаться в нашем сердце. 삶의 구체적인 변화와 행동이 나타나야 된다는 것입니다. Вера – это конкретные дела, изменения нашей повседневной жизни. 우리가 이렇게 의의 통로가 되기 위해서는 Чтобы нам стать таким орудием праведности, 하나님의 통로가 되기 위해서는 чтобы нам стать каналом Божьим, 갈라디아서 5장 16절에 보면 как сказано в Галатах 5:16. 이렇게 말씀하고 있습니다. Здесь записаны такие слова. 갈라디아서 5장 Галатам 5 глава, 16절의 말씀 стих 16. 같이 읽겠습니다. Мы прочитаем. 내가 Я 이르노니 говорю, 너희는 성령을 поступайте 따라 по духу, 행하라. и вы не 그리하면 будете 육체의 исполнять 욕심을 вожделение 이루지 плоти. 아니하리라. Аминь. 아멘. 성령을 따라 살아가는 것입니다. То есть живите, поступая по Духу Святому. 우리 어떠한 순간이 있을지라도 Любой момент своей жизни. 뭘 생각해요? О чем нужно думать? 성령 Дух Святой. 그리고 주 예수를 찾는 것. Искать нужно Господа Иисуса. 이것을 우리는 계속적으로 훈련할 필요가 있습니다. Нужно в этом себя воспитывать непрерывно. 저도 계속 이것을 이렇게 염두에 둡니다. Я тоже это всегда имею в виду. 저도 세상을 살아가면서 많이 실패할 때가 많이 있고, Очень часто я терплю поражение, живя в этом мире. 설교는 멋있게 이렇게 하고 Я могу читать такие замечательные, красивые проповеди, как вот это. 저도 뭐 세상에서 살 때 실패할 때가 많이 있어. Но живя в этом мире, я сам часто терплю поражение. 그때 마음에 항상 돌이킵니다. И тогда я всегда обращаюсь к своему сердцу. 내가 그리스도를 생각하지 않았구나. Я не думал о Христе. 내가 성령을 생각하지 않았구나. Я не вспомнил Святого 내가 이것을 Духа. 놓쳤구나. Я это упустил 그냥 из виду. 내 육체의 욕심이 하는 대로 Просто по желанию своей плоти. 그렇게
행할 때가 많이 있었다는 거죠. Я часто, оказывается, поступал и действовал. 여러분, 우리가 오늘 말씀으로 돌이켜야 됩니다. Нам нужно сегодня обратиться к Слову Божьему. 그리스도의 승리가 언제 나타나는가? Когда проявляется победа Христа? 그리스도와 하나됨에 대한 인식이 있고, Когда мы осознаем, что мы стали едиными со Христом? 성령께서 우리와 함께 하신다는 그런 인식이 있을 때, Когда осознаем, что с нами пребывает Дух 그 Святой? 십자가와 부활의 능력이 실제적으로 나타난다는 것이죠. Тогда проявляется реальная сила воскресения и сила креста. 우리 이 세상을 살아가면서 Поэтому, живя в этом мире, 하나님의 일을 이루는 의의 통로로 살아가야 된다는 것입니다. необходимо нам жить как орудие праведности Божьей, которое исполняет дела Божьи. 그것이 바로 승리하는 은혜라는 것입니다. Вот это благодать победы. 아멘. Аминь. 여러분, 우리는 늘 마음 가운데 이것을 고백해야 됩니다. Нужно иметь всегда такое исповедание в своем сердце. 내가 그리스도와 하나가 된 사람. Со Христом я стал единым. 내 안에 성령께서 함께 거하고 계신다. Со мной внутри меня пребывает Дух 그래서 Святой. 계속 지속적으로 우리가 주님을 의지하는 것입니다. Нужно в этом непрерывно на Господа опираться. 결론적으로 말씀드립니다. Я скажу в заключение, 우리는 어떻게 할 때 승리하는 은혜를 얻을 수 있습니까? в каком случае мы можем с вами обрести благодать победы. 늘 성령과 교제하십시오. Нужно всегда общаться с 늘 Духом Святым. 성령을 의지하십시오. Нужно всегда опираться на Святого Духа. 우리의 몸을 의의 병기로 하나님께 드려야 됩니다. Нужно отдать свое тело в орудие праведности Божьей. 그러한 삶을 살겠다라고 결단해야 됩니다. Нужно принять решение, Господь, я буду жить такой жизнью. 우리가 늘 성령을 의지하고 그리스도를 생각하며 살아갈 때 Когда мы живем, всегда опираясь на Святого Духа, вспоминая, думая о Христе, 하나님께서는 거기에 놀라운 승리 은혜를 계속 부어주셔요. тогда Бог изливает туда постоянно благодать удивительной победы. 내가 너와 함께하겠다. Я с тобою. 우리의 문제가 어려운 가운데 있을 때 Когда мы в проблемах и трудностях, 하나님의 승리가 나타나는 것입니다. там является Божья победа. 내가 죽어주고 십자가에서 죽어주고 그리스도가 살아갈 때 Когда я умираю на кресте, когда живет во мне Христос, 그것이 승리라는 것입니다. тогда это и называется победа. 우리의 모든 인생의 모든 상황 가운데 И тогда во всех делах нашей жизни 그리스도가 나타나는 것. является Христос. 그것이 승리입니다. Вот это и есть победа. 그것이 승리입니다. Это победа. 우리는 그리스도를 의지할 때 Когда мы опираемся на Христа, 진정한 승리를 경험하게 될 것입니다. когда мы испытываем истинную победу, 그리고 이 죄악된 세상에 나아가서 потом нужно выйти в этот мир, греховный 우리는 мир. 사람들에게 복음의 능력으로 변화시켜야 됩니다. Нужно там нам менять людей силой Евангелия. 이 죄와 세상을 우리가 피해야 될 곳이 아니라 Греховный мир – это не то место, которое мы должны избегать. 변화시켜야 될 곳. 변화. Это место, которое мы должны изменить. 우리에게 그러한 능력을 주셨다는 거죠. Он дал нам такую 여러분, способность. 하나님의 아들 예수 그리스도께서 Сын Божий Иисус Христос 이 땅 가운데 오셨습니다. пришел на эту землю. 여러분, 하늘은 거룩한 곳입니다. 하나님 계신 곳. Небеса – это место, где пребывает Бог, поэтому это святое место. 그분이 왜 이 땅 가운데 오셨습니까? Тогда зачем, для чего Он пришел сюда, на эту 이것은 землю? 죄와 마귀와 세상의 더러움 있는 가득한 곳입니다. Он пришел в это место, которое полно греха, полно дьявольских дел, полно зла. 그분이 왜 육신의 몸을 이 땅 가운데 오셨습니까? Для чего Он пришел на эту землю в образе человеческом? 이 땅을 변화시키기 위해, Для того, чтобы эту землю изменить, 구원의 길을 보여주시기 위해. чтобы показать путь спасения. 그래서 그곳에 십자가와 부활의 능력을 선포하셨습니다. И поэтому Он продолжал на этом месте крестную силу и силу воскресения. 하나님이 왜 저와 여러분을 구원하셨습니까? Почему Бог спас меня и вас? 왜 오늘 주일날 교회에 모이게 해서 예배드리게 하십니까? Для чего Он собирает нас по воскресеньям на поклонение? 그것은 목적이 있습니다. Есть цель. 야, 너희가 우리가 오늘 예배 가운데 은혜를 충만히 받고 Чтобы сегодня на богослужении мы с вами получили благодать с избытком. 우리 세상에 나가서 А потом мы шли в мир. 복음을 선포하고 И там провозглашали 너희가 Евангелие. 빛과 소금의 사명을 감당하고 Чтобы там исполняли миссию света и соли. 너희가 가서 변화시키라는 변화. Чтобы мы пошли и могли их изменить. 죄가 가득한 곳에 가서 Пошли в место, которое полно греха. 하나님의 거룩함을 선포하고 Провозгласили там святость Божию. 그것은 기도하는 기도. То есть стали молиться. 주여 우리의 가정이 하나님의 나라가 되게 하소서. Господь благослови, чтобы моя семья стала Царством 하나님 우리의 Божьим. 가정과 사업장이 하나님의 나라가 되게 하소서. Чтобы мое место работы, мой бизнес стал Царством Божьим. 이곳에 하나님의 나라가 임하게 하소서. Чтобы туда сошла сила Божья. 영적으로 끊임없이 기도하고 싸워가는 것입니다. Нам нужно непрерывно об этом духовно молиться и духовно 하나님 воевать. 이 침캐트가 하나님의 땅이 되게 도와주시고 Бог благословит, что Шимкент стал землей 이 침캐트에 Божьей. 더 많은 구원의 역사가 나타나게 도와주시고 Что в Шимкенте совершалось еще больше действия спасения. 여러분 우리는 작은 수가 모였습니다. 아주 작은 사람. Здесь собралось на самом деле вообще очень малое количество людей. 그러나 그리스도께서 12 제자를 데리고 그 땅을 변화시키신 것처럼 Но как Христос взял 12 учеников и изменил ту землю, 오늘 우리가 그리스도와 성령의 능력으로 충만하다면 также если мы сегодня исполняемся силой Святого Духа и силой Христа, 저와 여러분은 결코 작은 숫자가 아닙니다. тогда мы с вами ни в коем случае не в меньшинстве.
아멘. Аминь. 여러분 한 분 한 분이 바로 그리스도의 능력을 가진 사람들입니다. Потому что каждый из вас имеет в себе силу Христа. 우리 집개교회 모든 성도님들 한 분 한 분이 그리스도의 능력을 가진 사람들. И каждый верующий в нашей церкви имеет в себе силу Христа. 그리고 우리는 더 세상에 나가서 Нам нужно об этом тем более выходить в мир. 그 복음의 능력을 선포해야 됩니다. Провозглашать там силу Евангелия. 아픈 자를 위해서 기도하고 Молиться за больных. 그곳에 하나님의 나라를 선포하고 Там провозглашать Царство 예수의 Божье. 생명을 증거하고 Там передавать силу жизни Христа. 하나님 나라의 거룩한 통로가 되어야 되는 것입니다. Чтобы нам стать святым Божьим каналом. 이것이 바로 승리하는 은혜라는 것입니다. Вот это и называется благодать победы. 나 혼자 구원받고 나 혼자 은혜를 누리는 것이 아니라 Не то, что я один получил спасение, благодатью один 내가 наслаждаюсь. 세상에 나가서 Но я иду в мир, 내가 그리스도의 일을 감당해야 되겠다. чтобы там стать христианином. 그것은 아주 작은 것부터 시작할 수 있어요. Начиная с малого. 여러분이 길거리를 다니면서 Когда вы идете по дороге, 예수님 모르는 이 수많은 사람들 Иисус, здесь много людей, которые не знают себя. 이들의 마음 가운데 복음이 심겨지게 도와주시고 Пусть в их сердце будет посеяно Евангелие. 그러한 마음으로 기도하고 가는 것입니다. Мы идем с вами по дороге, молясь таким сердцем. 버스를 타고 이렇게 앉아서 집에 갈 때도 Если мы с вами едем в автобусе, чтобы поехать домой, 그것을 그러한 마음으로 기도하는 것입니다. нужно молиться таким же сердцем. 하나님 이 도시 가운데 Бог, в этом городе 하나님의 구원의 능력이 나타나게 도와주십시오. яви благодать, яви силу спасения Божьего. 말씀에 반응하게 도와주십시오. Помоги, чтобы люди реагировали на Слово Божье. 아멘. 우리 그러한 마음으로 우리가 살아가는 것입니다. Нам нужно жить вот таким сердцем. 그러면 놀라운 하나님의 승리를 경험하게 될 И 것입니다. тогда мы испытаем в себе благодать удивительной победы. 기도하겠습니다. Мы будем молиться. 자, 우리 말씀 생각하면서 기도하시겠습니다. Мы будем молиться, вспоминая Слово. 주여 내가 그리스도와 함께 십자가에 죽었고 Господь, со Христом я умер на 내가 кресте. 그리스도의 그 부활을 경험한 사람입니다. Со Христом я испытал воскресение. 나 혼자만 은혜 받고 만족을 누리는 것이 아니라 Благослови, чтобы я не один этим наслаждался, этой благодатью 주여 удовольствовался. 내가 세상에 나가서 Но чтобы я вышел в мир. 하나님의 복음의 통로로 И как канал Божьего 하나님의 Евангелия, 의로움의 통로로 как орудие праведности 이 Божьей, 땅 가운데 승리하게 도와주시고 был побеждающим на этой земле. 늘 그리스도를 바라보게 하시고 Помоги им всегда взирать на Христа. 성령을 따라 살게 도와주시고 Всегда поступать по Духу 우리 Святому. 말씀 생각하면서 함께 И 기도하겠습니다. мы будем молиться, вспоминая Слово. Господь, Господь,